Ярослав сейчас будет делать у нас подъем с переворотом. Первый раз, 6 лет, посмотрим. Давай. Пошел. Ноги, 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 ноги. Тянись, тянись, тянись. Спокойно, молодец, спокойно перекручивайся. Опа, молодец, чисто, спокойно перекручивай. Давай, давай. Оп, аккуратно отбрасывай. Все, поздравляем тебя. И как и договаривались, пойдем покупать сейчас лимонад и торт. На самом деле он уже это сделал 3-й раз. Первые 2 раза мы отрепетировали, получилось более-менее нормально. Сейчас вообще хорошо, отлично. Награда ждет своего героя.